степени качества внедрения прозора, на самом деле есть три составляющих Первое, это политическая воля губернатора о том, что прозора должно быть внедрено и все должно быть прозора, но на самом деле еще без двух компонентов это никогда бы не сработало. Компонент номер два, это доверие бизнеса и предпринимателей, которые на системе из трех компонентов одного компонента не будет хватать он не будет работать то он не будет успеха поэтому когда хвалят нас то на самом деле это хвалят и нас и вас и тех предпринимателей бизнесменов которые прозоры работают такие семинары будут регулярно мы не успокоимся пока все же то, что сказал Юрий касательно работы системы. Большинство журналистов не до конца понимают, как вступление нового закона коррелируется не только нахождение тендеров, но и на тазах. То есть у нас за последний год изменились службы, которые контролируют те или правонарушения, и, соответственно, надо правильно понимать, кому и как обращаться при фиксирование того -либо, либо иного правонарушения. То есть многие думают, что у нас сильная прокуратура и так далее, но на самом деле на госзакупках прокуратура может вступать только в финальной стадии, а на первичных двух стадиях, когда идет массовое злоупотребление и коррупция, то есть там еще прокуратура крайне слабая, не может место что-то остановить. То есть это один из аспектов, который надо понимать. И этот момент на самом деле журналисты могут вмешиваться и вот тогда конкретно остановить ту либо иную коррупционную схему. То есть, она в Петровской области чуть меньше, но если смотреть по всей Украине, достаточно много тендеров на крайне большие суммы. То есть, чтобы все понимали объемы, к примеру, то есть у нас есть так называемый Донецкий водоканал, КП «Вода Донбасса». Они за два дня заключили прямых договоров на 170 миллионов гривен. При этом, чтобы все понимали абсурд закупок, которые проводили по прямым договорам, они купили туалетные бумаги на 1 миллион гривен. Поэтому все понимают, что такое 1 миллион гривен, сколько туалетной бумаги можно купить. То есть аналогичные договора у нас происходят и по Петрометровской области и по различными учреждениями и ведомствами. Но без оглашения это в СМИ и без фиксации крайне маловероятно, что данные схемы будут прекращены и у нас будет экономия бюджетных средств и целевое использование отдела. Вопросы есть? Расскажите, в чем заключается программа для журналистов. для журналистов? Учебная программа для журналистов заключается в том, что есть у нас модуль BI-прозора есть сама система прозора, где можно с помощью различных фильтров или злоупотребления. То есть есть так называемый риск-менеджмент, который показывает, где большая доля вероятности либо меньше по нарушениям. Аналогично можно ассортировать закупки по различным параметрам, чтобы увидеть, что там, скорее всего, есть нарушения. И, соответственно, когда мы видим, что высокая вероятность нарушения, после этого открывается закупка, читается документация и можно зафиксировать что и как проходило. Плюс можно сравнивать ту либо иную закупку с аналогичной закупкой в соседних городах, либо регионах. Соответственно, можно выравнивать, как прописывали в том либо ином городе документацию и почему, допустим, в Днепрожинске пришел один участник, а в Днепропетровске пришло семь участников на аналогичную закупку. Скорее всего, что-то в документации было не так, и мы обращаем внимание, как это смотреть, на что обращать внимание. дальше, да, журналисты находят вот эти вот ситуации, где миллион миллион туалетная бумага, либо похожая случаи, либо когда документация должна подаваться в ПДФ, а в законодательстве такого пункта нет. Что дальше, какие шаги могут ну, быть? На самом деле, я думаю, если журналисты будут определять внимание к таким абсурдным ситуациям, когда там на перчатке закупаются на миллион, либо туалетной бумага на миллион, то минимум, когда они назовут напрямую Директор этого учреждения такую закупку отменят, а максимум э -э, из трех таких публикаций его могут уволить на Потому что, если говорить напрямую, когда у нас есть э -э, договоренность э с Донецкой областной администрацией, они, вероятно, не могут справиться. Они говорят, нам нужна поддержка масс-медиа, что они не могут повлиять на вот такие вот такие коррупционные э -э претендеры, и там она доходит до очень высоких кабинетов. Поэтому без осветления этого в СМИ и без формирования тренда, что это плохо, у нас ничего не изменится. Если вы наблюдали, на прошлой неделе у нас публиковался Transparency International рейтинг стран мира по, по, по коррупции. На самом деле это восприятие коррупции. То есть у нас люди банально принимают коррупцию как должное. То есть если СМИ не будут формировать другой месседж, что коррупция это плохо... Мы не выйдем из данного дна. То есть я не ошибаюсь, 37 место. То есть э, ну, нам очень далеко даже до Польши. И сегодня вот вы говорите увольнение, правильно? Ну, до там, в дальнейшем увольнение. Что можно сказать по области и по городу? Сколько у нас э, людей, которые, в принципе, виновны, да, там в подделке каких-то либо э, данных для тендера понесли доказания. Ну, смотрите, по области... Совет, там он приказал в среднем раз в две недели подписывает очередную ДОГАН, то есть по городу было за последние, ну с сентября месяца я знаю только про две ДОГАНы, которые подписали, когда приехал Марк Снефёдов, двум чиновникам. То есть про все остальные злоупотребления никто не подписывают. То есть я вот сейчас, например, покажу да, и Днепропетровский водоканал, и другие учреждения, э, когда там завышают стоимость, когда банально переплачивают там 50 тысяч гривен на скупки автомобиля. При этом все есть прозоро, и они банально протягивают нужные конторы. То есть это не является секретом. То есть э, политическая воля это, э, это важно. То есть, но политическая воля формируется и за счет давления СМИ, Общества. если вы не будете публиковать те либо расследования, либо нарушения, то ничего не изменится. С Министерством экономического развития и торговли есть договоренность, что они готовы банально даже на заинтересованные СМИ информацию про закупки, чтобы эта информация приходила от Министерства и увидели какие-либо какие иные злоупотребления. Могли это учитывать в своих материалах. На сегодня вот какие публикации были самые такие, чьи, наверное, публикации были самые яркие, что это дошло там либо до Дугана, либо хотя бы до рассмотрения какого-то запроса Вашего, либо журналистов. Ну, вы не поверите, то есть большинство... Ну, у нас система крайне плохо работает. То есть некоторые бывают насильные цели ЛРКОП. Я думаю, все могли прочитать, что на прошлой неделе господину Грызуеву вручена пидоза. То есть, грубо говоря, дальше дело передается в суд и внесения а, обвинительного приговора либо оправдательного. То есть аналогичные три дозы будут вручены основным фигурантом данного расследования. То есть без э, максимальной публичности в СМИ, э, я вам скажу, что это дело было вслито. Потому что документы мы передали за полтора месяца до публикации в СМИ силовика. То есть за полтора месяца они особо не шевелились, пока это не было в СМИ. То есть э, касательно того, что вот вы говорите... Э, потреблений. Власть ждет, что э, они невиновны и ждут, что силовики должны доказать. Но силовики расследуют 8 месяцев в среднем. От 4 до 8. Соответственно, ну, люди, э, эти люди продолжают немножко воровать. Поэтому, ну, прям, прямой, быстрых расследований не будет. То есть, касательно КП, э, КП Донбасса, то есть, там э, убран директор, а сейчас меняется весь менеджер. Интересно, что я говорю про 170 миллионов. То есть аналогично сейчас могу показать, когда прописывается тендер на 49 или 52 миллиона, чтобы туда никто не зашел. То есть ну, такие тендеры надо освещать, То есть, это не маленькие деньги, 50, почти 50 миллионов, и там прописывают под нужную фирму, которая никогда нигде не участвовала, и здесь неожиданно выигрывают. Поэтому это важно, чтобы люди, журналисты банально понимали, как происходит система, и чтобы такие как мэра не рассказывали лапшу, что нельзя увидеть факт проплаты, нельзя увидеть какие-то документы, которые связаны и так далее. То есть, чтобы вас банально не вводили в заблуждение.